Ще серце за бонус я допомагаю безпритульним тваринам і ти можеш це зробити також. А могу я взять хоча б небольшое количество корма і теж відправити його в приют. Якщо да, то ви мені порекомендуєте, какой лучше все-таки взять. Корешек? Коречки. Извини, малыш, я здесь. Оптимальным формам назвала бы про Это тоже производитель Канада, также, точно так же, как и First Choice. Uh -huh. Причем есть очень интересный вариант вот такой вот с ягненком. То есть, даже если у собаки есть аллергия на курицу, uh -huh. это очень часто бывает. Это будет идеальный вариант. Плюс он диетический, uh -huh. подходит абсолютно для всех uh -huh. пород. Есть многие, кто говорят, там, вот только для этой, только для этой uh -huh. породы. Этот подойдет абсолютно mm -hmm. для любой, что для маленькой, что mm -hmm. для большой. И, кстати, кореб mm -hmm. тоже. Кора, смотри, бордер колли какая, да? Да, корейский. да, они даже на упаковке похожи. Посмотри, смотри, что это? Давай посмотришь. Это корм, это корм. А собака похожа на тебя? Ну немножко, скажи. Немножко. Тогда мы так и сделаем, с вашего позволения, да, я возьму-возьму и ваш, вашими руками передам для нуждающихся собак, это будет круто. Но вот это вот она любит очень сильно, и поэтому я хочу, чтобы вот эту штуку тоже покушали какие-нибудь собаки из Сириуса, из приюта, в рамках акции «Шире сердце». Я тоже ее, с вашего позволения, отправлю в контейнер. Вот сюда. Ну, вот так. Как вы знаете, мы группа помощи трусы. У нас у каждой есть животное, любим, любим, любимцы. Мы посредник между э, приютами, которые нуждаются в помощи, и людьми, которые хотят им помочь. Прямо вот так, прямо на ваших глазах мы кладем вот в эту замечательную корзинку. Кормик. Паречка, поможем? Замечательный животных. кормик. Я вас вітаю. Сегодня за бонус в рамках проекта «Через сердце» приехал допомагати при Сіріус. Це Олександра, власниця притулку Sirius і засновниця. Ми передаємо усе, що зібрали завдяки проекту щире серце. Я благодарю його за такий завичальний проект, як щире серце. Я всіх приглашаю присоединятися к цього проекту. Акция Шире Сердце продолжается в Украине, в любом магазине Зообонус вы можете приобрести очень нужное для собак из привета Сириус и корм, и абсолютно любые другие атрибуты, положить их в контейнер, наклеить сюда сердечко и не просто понимать, а чувствовать абсолютно гарантированно, что где-то там. Приюті Sirius, какой то із собачок стало лучше, стало теплее і стало вкуснее. Через серце за бонус я допомагаю безпритульним тваринам. І ти можеш це зробити також.